Девочки рассказывают, что делать с парнем, который был на дне рождения, где был шашлык, пропах этим шашлыком и приехал без него. Первое, распускаем кулаки и спрашиваем. Больно? Главное, что мы заботливые. Привет. Второе, обязательно заставляем делать то, что не хотим или у нас на это не хватает сил. Он слишком долго отдыхал, пора отдуваться. Он будет сопротивляться, но все равно все сделает с большой любовью. Что здесь? Где здесь начало, где конец? Я понял. Пальные штаны, они стираются, когда ты в них купаешься. Зачем их стирать дополнительно? Это же просто кринж.